Здравствуйте! В эфире информационный выпуск М-Шикшара. Президент Абхазии Аслан Бжаня встретился с послом Российской Федерации Алексеем Двиняниным, сообщает пресс-служба главы государства. Аслан Бжаня и руководитель дипправительства России обсудили вопросы российско-абхазского сотрудничества. Аслан Бжаня встретился с председателем Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса Мусой Экзековым. Приветствуя председателя ВААК, глава государства подчеркнул, что в Абхазии высоко ценят работу Мусы Экзекова, направленную на сохранение духовно-культурных ценностей абхазо-абазинского народа. وجباء كرزفوق وبصدق بو وبلعن بيرس وحايوة يتسقي حايورها. Алуско конгресс яхшпава ават арцаги цулату дав харна кюланс мустахаб хауско арцагиш бзихуш ау арцагиш халбурюш харуку рахтакта яхрабшцев. Встреча Аслана Бжаня и Мусы Экзекова продолжилась в офисе Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса в Сухуми. Сотрудники ВААК рассказали президенту о работе структуры, ее основных целях и задачах, о проектах, реализованных на территории республики, а также поделились своими планами. Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс – это организация с историей и богатым наследием. Сегодня ВААК осуществляет свою работу по нескольким направлениям. Международная деятельность в странах проживания диаспоры, работа на местах, развитие информационного портала на нескольких языках и многое другое. Главная задача конгресса – объединить представителей абхазо-абазинского этноса со всего мира. С этой целью ВААК открывает свои отделения в городах и странах, где проживает диаспора. Количество местных отделений в Абхазии составляет порядка 33. Что касается региональных местных отделений, это те отделения, которые создаются в странах компактного проживания нашей диаспоры. Сегодня у нас уже 4 в европейских странах, это Великобритания, Нидерланды, Бельгия и Германия. В Турции, в странах Ближнего Востока это Турция и Иордания. Начали работу по Египту, но ввиду объективных обстоятельств, связанных с коронавирусной инфекцией, несколько эта работа отложена на более благоприятное время. Конгресс ведет активную работу по реализации проектных мероприятий. Это благотворительные, социальные и культурные проекты. ВААК придает весомое значение работе с молодым поколением, привлекая молодежь к своей деятельности. На встрече была освещена работа женских и молодежных советов. Одна из ключевых функций этих отделений – объединение людей по возрастным и гендерным группам для более эффективного решения существующих проблем. Мы сами для себя, можно сказать, выделили вот такой таргет находить тех женщин в селах, в каждом селе, в каждом районе Абхазии, которые, может быть, немного не верят в свои силы, что они могут сами открыть маленький бизнес, понять, как сбывать продукцию. Тут, конечно же, это связано с сельским хозяйством. Есть ряд проектов, которые мы уже реализовываем в этом направлении. Мы очень довольны этим. И вообще то, как выстраивается диалог между женщинами, это немножечко другой формат. По сути, когда мы говорим о женском совете, мы не выделяем женский совет от всех тех процессов, которые мы делаем. Мы просто делаем акцент на то, что вы можете между собой обсуждать и выдвигать инициативы, и продвигать программы вперед, лучше никто не сделает. Как известно, информационный портал ВААК вещает на 6 языках. Это те языки, на которых говорит многочисленная абхазо-абазинская диаспора, разбросанная по всему миру. Главная задача и цель – это освещение деятельности Конгресса. Но мы также рассказываем об истории Абхазии, об истории народа абхазского, абазинского, убыхского, рассказываем о выдающихся представителях нашего народа.
Это разные форматы, это лонгриды, очерки, видеорепортажи, фотоленты и прочее. На сегодняшний день это единственный источник получения информации для представителей нашей диаспоры за пределами Абхазии. Они имеют возможность читать, узнавать о нас на том языке, на котором они говорят. На встрече обсуждалась тема сохранения и развития абхазского языка. Отмечалось, что наряду с другими проблемами в государстве этот вопрос особенно актуален. Бертестара, Хюнткара Ричкараса, Хюнткара Мацура, Хюнткара Ричкара, Убри Эха и Хадо Староп. И рассудили хамо по проблему. А Мацура Коехаихо и Шокнаго, Шамахам Зараус с вами Мацура. Убри Анпи энтузиаст Шано, Бри Хюнткара Яг Хазава, Азара Зидзбо, Фаратахума и Яшоп и Тавуп. И Абриаме Фиску и нафиг Залар Саратов Пафясов. И с артистахуй Апсу безша Хинткара безша. Избавить за аллы без хазм шагов. Вы показателями хазшают за мизбангзар. Вы за традиция Хамадзам автономная республика Хайнахас. Вы Апсу безша дыррей. Вы безшалый документ пореку фиратахцам шам так они аз. Убригат шизаатера тахан. Я хада хкла за закон апсу безфя за гирдру за робха юнинский жохшук за закон аусу роялагет. Я шой гран за хасина магзатит. Я хтахтам хаг за мишоо. Я хаг хед. Я кунаго ресурса хунткара ани хамадзам. Я кунаго традиция куакадзам, традиция кумушкала уизечка адзам. Уй ам татахуб. Насира апсу безфиге усадул ту зарабхаб скуша на глава. Апсу безфя ангикам зарабхаб. Етаху, якунаго, необходимое количество терминов. Это же целая наука. На встрече отмечалось, что работа по развитию отношений с диаспорой в странах ее проживания важна и необходима. ВАК продолжит свою деятельность, направленную на сохранение национального языка и духовно-культурного наследия абхазо-базинского этноса. Эсма Голандзе, Артур Каландия, Абхазское телевидение. Следственное управление Генеральной прокуратуры Абхазии возбудило уголовное дело в отношении бывшего министра по репатриации Беслана Дбар по факту служебного подлога и мошенничества в особо крупном размере с использованием служебного положения, совершенного в группе с директором Ремстрой-2012 Амираном Лакирбая и инженером по техническому надзору фонда репатриации Денисом Ковы. Как сообщает пресс-служба Генпрокуратуры, Беслан Дбар, являясь должностным лицом, наделенным организационно-распорядительными и административно-хозяйственными полномочиями, с 20 августа 2018 по 24 апреля 2020 года совершил служебный подлог. Действуя с группой лиц по предварительному сговору, реализуя умысел на хищение бюджетных средств в особо крупном размере путем обмана, во исполнение якобы ранее подписанного договора подряда на производство работ в коттеджном поселке села Мачара Гулрыбского района, составил заведомо подложную исполнительную документацию, акты о приемке и справки о стоимости выполненных работ. За указанный период на расчетные счета Ремстрой-2012 в Универсал Банк и Амробанк было перечислено 25 миллионов 296 тысяч 598 рублей, которые разновременно были обналичены по чеку Амираном Лакирбая и обращены в собственность последнего совместно с Денисом Ковой и Бесланом Дбар. Президент Абхазии Аслан Бжаня поздравил председателя правления Республиканской общественной организации «Московская абхазская диаспора» Беслана Агырба с днем рождения. В телефонном разговоре глава государства пожелал Беслану Агырба крепкого здоровья, успехов и благополучия. В Черноморэнерго обсудили ситуацию с энергопотреблением в республике. Совещание прошло под председательством вице-премьера, министра экономики Кристины Озган с участием представителей всех районных филиалов предприятия. Репортаж Гугуцы Вардания. Несмотря на то, что ситуацию в энергетике немного удалось стабилизировать, положение дел в энергосистеме республики все же остается чрезвычайно тяжелым. С осени прошлого года руководству Черноморэнерго приходилось принимать непростые решения. Это и введение графика отключения, и ограничение подачи электроэнергии из-за возрастания нагрузок на электросети. Это были единственно верные решения. За это можно отметить наш инженерный состав, который своевременно говорил о тех угрозах, которые нас ждут в случае, если мы не примем очень непопулярных мер
Но, к сожалению, весна для нас еще не наступила. То, что, несмотря на принятые меры, статистика потребляемой электроэнергии пока не удовлетворительна, отметила и вице-премьер-министр экономики Кристина Озган. У нас, значит, показатель потребления варьируется в пределах 2 миллионов киловатт-часов. Пока, к сожалению, значит, этот показатель еще очень существенный, и он нам создает определенного рода проблемы, связанные с тем, что такие нагрузки система не выдерживает. Представители всех районных филиалов Черноморэнерго проинформировали об объемах потребления электроэнергии за последнее время. Первым отчитался директор Гулрыбского филиала РУП Черноморэнерго Зураб Ханагуа, который сообщил, что в начале 2021 года нагрузки составляли 46 мегаватт. К марту их удалось снизить до 33. За этот месяц в сетях произошли 3 аварии. Начальник отдела «Энергосбыт» Галского района Дмитрий Бадич отметил, что благодаря проделанной работе по борьбе с нелегальными потребителями электроэнергии ситуация в районе улучшилась. Мы за эту неделю успели 5 деревень охватить. В деревнях 132 абонента мы выявили с 3 фазами, 31 из них отключен. Акты с подписью абонентов прилагаются. Майнингом занимались кто-нибудь? Последняя база была отключена в январе сотрудниками МВД. В Кварчалском районе выявлено 90 абонентов, незаконно подключенных к трехфазной линии. 47 из них уже отключены. Министр экономики Кристина Озган отметила, что в Ткварчалском районе потребление электроэнергии по сравнению с прошлым годом повысилось на 80%. Это говорит о росте числа незаконных потребителей. При этом Михаил Логуа подчеркнул, что несмотря на все сложности, Гулрыбский, Ткварчалский и Галский районы придерживаются объема возможных нагрузок. Мы сейчас готовим предложение, потому чтобы и в летние месяцы определить максимальные нормы потребления, вот по опыту работы с ткварчальцами, по всей Абхазии. Вы должны для себя задачи 2 ставить. Первое, вы снижаете потребление до уровня предельных нагрузок, тогда задача решается по снижению аварийности. Вторая часть задачи – это снижение потребления уже на эффективность, потому что, соответственно, объем потребления, снижение объема потребления дает нам другие результаты. Поэтому в этом смысле вы должны нацелены быть на 2 задачи сразу. В Очамчирском районе отключили 32 абонента, незаконно подключенных к трехфазной линии. В 7 домах найдены аппараты по добыче криптовалюты. Вот с нашего последнего совещания мы обнаружили 5 новых объектов по майнингам. И из них в селе Шишелет одно повторное отключение с изъятием трансформатора. Вчера вот буквально работа была проведена. Всего у нас по району идет 5956 абонентов. Из них льготников 1706. По этому направлению мы не работали, но очень много льготников, да, и вот мы как бы пока до них... Говоря об абонентах-льготников, Кристина Озган пояснила, что необходимо уточнить, используются ли предоставленные льготы по целевому назначению. Вице-премьер поручила провести работу в этом направлении. В Сухумском районе отключили 12 нелегальных потребителей электроэнергии. Повторно обесточили 5 майнинг-ферм. В Сухуме 31 тысяча абонентов, из них более 3000 льготников. За неделю специалисты проверили 15 улиц, 90 трехфазных линий. Из них только у 25 были технические условия. Остальные подключались незаконно. Выявлено 4 криптофермы. С февраля по городу Сухум отключили 94 майнинг-фермы. Глава СУЭС Тимур Джинджолия сообщил, что в столице очень много аварий в электросетях. За прошедшую неделю было 2 возгорания на 2 подстанциях. Возгорания были серьезные. Выгорели все отходящие кабели по 0,4. Это ТП-70 в районе Колоса и это ТП-33 по улице Соловьева. Значит, сбыт, естественно, после этого случая там сделал ревизию всех абонентов. Были выявлены там и трехфазники незаконно подключенные. Соответствующие акты они составили по одной и по второй улице. Рост нагрузок у нас очень существенный. Даже те линии, которые мы в свое время закладывали с учетом какого-то развития перспективы, на сегодняшний день они у нас работают в недопустимом перегрузе. В Гудаузском районе выявлено 54 незаконных подключений к трехфазным линиям. Из них 14 майнинг-фермы. Превышение потребления электроэнергии в районе составляет 8 мегаватт. За последнее время там произошло 10 крупных аварий. Благодаря усилиям Черноморэнерго мы заменили 8 трансформаторов, вот именно за последний период, из которых 4 просто выгорело.
В Гагарском районе за первый квартал 2021 года было принято 840 заявок по авариям. При поддержке Черноморэнерго заменены 11 трансформаторов. Правительство приступает к полномасштабному, не то чтобы изучению, а уже подготовке предложений по выводу ситуации из кризисной. И в этом смысле нам с вами нужно будет акцентировать свое внимание и время на нескольких направлениях и участках сразу. Эта работа должна проводиться вне зависимости от того, какой объем задач перед вами сейчас правительство будет ставить. Второй момент, хотела бы, чтобы Энергосбыт приступил к подготовке актуальной информации по всем категориям потребителей, по каждому району, по каждой категории с выделением отдельно льготников. Мы с вами начнем масштабную инвентаризацию всей системы энергопотребления Республики Абхазия для того, чтобы иметь актуальную базу, чтобы мы с вами себе не рисовали цифры, а потом за эти цифры, соответственно, отвечали. Повторное отчетное совещание с руководителями районных отделений Черноморэнерго состоится через 2 недели. Гугут Савардани, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Сотрудники МВД продолжают рейдовые мероприятия по выявлению незаконно функционирующих объектов по добыче криптовалют. Смотрите репортаж пресс-службы Министерства внутренних дел. При проведении рейдовых мероприятий с 15 по 23 марта текущего года сотрудниками Управления экономической безопасности и противодействия коррупции МВД Республики Абхазия выявлены действующие объекты по добыче криптовалют в Ачимчирском и Гулырыбжском районах. Прекращено действие майнинг-фермы в селе Шашилкыт Ачимчирского района. В частном домовладении на установленных стеллажах работало 181 устройство по добыче криптовалют. Оборудование отключено, устройства энергоподачи опечатаны. Для исключения возможности повторного подключения демонтирован обеспечивающий данный объект электроэнергии трансформатор мощностью в 1 мегаватт. При повторной проверке майнинг-объекта на территории консервного завода в Ачимчирском районе отключены от энергопитания 250 единиц криптоустройств. В том же районе в ходе проведения рейдовых мероприятий выявлены 2 крупные фермы. В селе Ачугара в нежилом частном домовладении сотрудники милиции совместно с представителями комиссии при районной администрации отключили 350 аппаратов по добыче криптовалют. Силовые кабели отрезаны от линии электропередачи. Отключен от энергосети объект в селе Шашилкыт на 100 устройств. Изъят кабель, связывающий линии электропередач с трансформатором в Гулырыбжском районе. 2 объекта с функционирующими майнинг-устройствами на 153 единицы техниками опломбированы и опечатаны соответствующим образом. Обесточиваются от энергосети также не действующие на момент проверки майнинг-фермы. В столице республики прекращена деятельность 2 действующих на момент проверки адресов с работающим оборудованием. Сотрудниками Управления внутренних дел по городу Сухум совместно с представителями администрации города в ходе проведения проверок отключено более 45 аппаратов. В Сухумском районе сотрудниками отдела внутренних дел выявлена частная криптоферма в селе Яштуха. Действующие устройства отключены от энергосети. При системной проверке ранее отключенных объектов на территории района нарушений не установлено. Оборудование частично демонтировано. 15 ранее отключенных и опечатанных объектов проверено в Гагарском районе. Нарушений также не выявлено. На 3 объектах в поселке Бзып и Пицунда оборудование полностью демонтировано владельцами. Сотрудниками милиции систематически проводится мониторинг майнинговых ферм. Рейдовые мероприятия по выявлению незаконно действующих объектов по добыче криптовалют проводятся под личным контролем министра внутренних дел Дмитрия Дбар. Проверки проводятся как в дневное, так и в ночное время. Министр культуры Абхазии Гудиса Агарба встретился с первым заместителем руководителя Департамента культурного наследия Москвы Сергеем Мирзаяном. Стороны обсудили вопросы учета и реставрации объектов культурного наследия, практику правового регулирования в части использования и сохранности объектов наследия. Также обсуждался вопрос организации и проведения стажировок в подразделениях Мосгорнаследия для специалистов из Абхазии в целях повышения квалификации.
За прошедшие сутки тестирование на коронавирусную инфекцию проведено у 183 человек. Диагноз COVID-19 подтвержден у 26 из них, сообщает оперативный штаб по защите населения от коронавируса. В Гудаутской ЭЦРБ находятся на стационарном лечении 30 человек, в тяжелом состоянии 9 человек. В Гудаутской ЭЦРБ 23. 23 марта скончались 2 пациента. Мужчина 1942 года рождения и женщина 1961 года рождения. В Сухумской инфекционной больнице 30 пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19. В Ачимчирской ЭЦРБ 7, в Гагарской ЭЦРБ 14, в Тхуарчалской ЭЦРБ 2. Общее число выявленных заболевших коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день составляет 13 300 человек. Зарегистрировано 211 летальных случаев. Выздоровели 12 801 человек. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции призывает граждан Абхазии соблюдать все необходимые меры предосторожности, чтобы избежать заражения. 24 марта отмечается Всемирный день борьбы с туберкулезом. В этот день проводятся различные акции, чтобы привлечь внимание общественности к масштабам болезни, способам ее профилактики и лечения. Туберкулез – это распространенное и опасное инфекционное заболевание, передающееся воздушно-капельным путем, хотя благодаря успехам современной медицины заболеваемость и смертность от него значительно снизились. В Абхазии в последнее время также отмечается снижение заболеваемости туберкулезом, однако все еще есть люди, которые легкомысленно относятся к болезни. Наша съемочная группа побывала в республиканском противотуберкулезном диспансере. Репортаж Аликит Рапш. В Абхазии единственное медучреждение, в котором лечат больных туберкулезной инфекцией – республиканский противотуберкулезный диспансер. По данным руководства медучреждения, в последние годы количество выявленных людей, заболевших туберкулезом, заметно сократилось. За последние 5 лет в диспансере закончили лечение и вылечились 375 человек. Уменьшилась выявляемость, скорее всего. Я так думаю, что туберкулез-то у нас есть, но он в данный момент меньше нас болеют туберкулезом и вылечились в процентном отношении, вот, например, от 100 где-то процентов 30-40 вылечились уже. На данный момент у нас в нашем диспансере находится около 33-35 вот так вот человек. Это число, конечно, колеблется. У нас есть устойчивая форма туберкулеза, есть регулярная форма туберкулеза. Это обычные, плюсовые, которые находятся у нас на данный момент около 10 человек. Там есть и тяжелые. Лечение больных туберкулезом проходит как стационарно, так и амбулаторно. В настоящее время амбулаторно лечится более 50 человек. Это те, у кого болезнь протекает в закрытой форме, и они не заразны для окружающих. Лекарственное обеспечение у нас снабжается Минздравом. Через Абхазфармацию мы получаем все препараты, которые нужны для туберкулеза. Препараты выдаются бесплатно. И любому, не имеет значения, кто он туберкулезом болеет, он лечится бесплатно. В каждом районе у нас находится амбулаторный пункт. Где находится при амбулаторном пункте районный врач и районная медсестра. Принимает она пациентов. Наши врачи приходят туда, смотрят динамику лечения, препараты, какие он принимает. Если надо будет какие-то поменять, заменить, они уже решают там в районе. Больные приходят в районный амбулаторный пункт и там уже долечиваются. Развитию туберкулеза способствует неполноценное питание, потребление токсических продуктов, таких как табак, алкоголь, наркотики, а также неудовлетворительные условия труда и быта. В группе риска относятся маленькие дети, пожилые, больные сахарным диабетом, СПИД и ВИЧ-инфекции. Очень часто туберкулез не проявляется на ранних стадиях. При появлении явных признаков он может уже вовсю развиваться, а при отсутствии своевременного и качественного лечения неминуем летальный исход. За последние 1,5 года в Абхазии зафиксировано 4 смерти от туберкулеза. При поступлении пациентов в противотуберкулезный диспансер его направляют в приемное отделение, где он 3 дня проходит обследование. Необходимые исследования для установления точного диагноза проводят здесь же, в диспансере. Микроскопию мазочков мокроты, биохимические анализы, общие анализы крови, мочи и геноэксперт. Сколько будет, столько обрабатываем. Можно до 30, скажем, мазочков мокроты.
Ну, остальное сколько будет, мы все успеваем. После того, как станет ясно, в какой форме протекает болезнь, пациента перенаправляют в другое соответствующее отделение, где будет проходить его дальнейшее лечение. Отделение устойчивой формы туберкулеза делится на 2 блока. Сейчас мы находимся в блоке, где лежат больные с отрицательной мокротой, то есть фактически они не заразны. А уже вот за этой дверью находятся тяжелобольные заразные. Их на сегодняшний день здесь 4 человека. Лучшей профилактикой туберкулеза является ежегодное медобследование, поддержание здорового образа жизни, физическая активность. Увы, нередкий случай повторного заболевания пациентов. У нас была пациентка, она ранее находилась на лечении, завершила курс лечения. По завершению каждый пациент проходит рентгенологическое исследование контрольное. На тот момент у нее были изменения старые, то есть зажившие изменения уже были, а данный снимок, это на сегодняшний день, выявил у нас изменения свежего характера. Поэтому можно сказать, что у нее отрицательная динамика. Естественно, она будет далее наблюдаться у нас, обследоваться. И уже лечащие врачи будут решать вопрос о дальнейшем лечении, тактике ведения пациента. В настоящее время исследования пациентов проводят рентгенологически. Флюорограф для массового рентгенологического обследования людей уже несколько лет не работает. Чтобы произвести его ремонт, нужны немалые средства, говорит медперсонал диспансера. А главная острая проблема больницы – нехватка кадров. У нас всего 4 фтизиатра, которые занимаются именно туберкулезом. И общего профиля есть врачи, но в основном нам нужны фтизиатры. Молодежь не хотят, они в общую лечебную часть пойдут. Лучше, конечно, фтизиатрия – это тяжелые вещи, туберкулезом связаны, все такое. Это надо какое-то призвание иметь и желание иметь, чтобы пойти учиться на фтизиатра. В республиканском противотуберкулезном диспансере капитальный ремонт был произведен 4 года назад. Все отделения и палаты оснащены необходимым оборудованием. Здесь есть и детское отделение, в котором уже 2 года нет пациентов, и это радует. Больных кормят 3 раза в сутки. Что сегодня вообще на обед? Чем вы кормите больных? На обед был борщ, гречка, гарнир и курица с подливочкой. Вы каждый раз меняете меню, скажите? Да. Да, у нас каждый день разное. Не жалуются, если кому чуть не хватает, кто-то отказался, всегда добавку дают. В период пандемии среди больных туберкулезом не было зафиксировано ни одного случая заражения коронавирусом. По данным противотуберкулезного диспансера, за год в республике от 10-12 человек бросают лечение и уходят. Эти люди фактически являются переносчиками болезни. Принудительно заставить их лечиться невозможно. Больные туберкулезом есть и среди заключенных Дранского СИЗО. Их лечение проходит на месте. Но если болезнь протекает тяжело, заключенного лечат в стационаре. По словам специалистов, к сожалению, в нашем обществе очень часто скрывают свои недуги, что может привести к печальным последствиям. Не надо стесняться то, что болеешь. Надо вовремя прийти, спросить. Все подскажем, все, насколько возможно, поможем. Не надо бояться, не надо стесняться. Надо воспитывать крепкое общество, чтобы было у нас крепкое государство. Без соответствующего лечения человек, больной активной формы туберкулеза, ежегодно может заразить в среднем 10-15 человек. По данным ВОЗ, каждый день от этой предотвратимой и излечимой болезни умирает почти 4,5 тысяч человек, а почти 30 тысяч заболевают ею. Вот почему важно своевременно обратиться к врачу и пройти полный курс лечения. Алика Трапшина, Алгухава, Абхазское телевидение. Воспитанница секции бокса Управления по делам молодежи и спорта администрации Сухума Диана Милконян заняла 1-е место в первенстве Центрального совета физкультурно-спортивного общества профсоюзов «Россия» по боксу среди девушек 15-16 лет в весовой категории 48 килограмм. Диана обеспечила себе выход в первенство России. Соревнования проходили в Краснодарском крае. Тренер Дианы Давид Авицба. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению синоптиков, в четверг, 25 марта, в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Временами дождь, возможен туман. В предгорьях и горах дождь со снегом, снег. Температура воздуха ночью 1,6, днем 3,8 градусов. Температура морской воды 10 градусов тепла. На этом информационный выпуск МШИКшара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.